Для тех, кто занимается поиском сверчков в своих калинах. Итак, калина, видим солом калины. Водитель жалуется на дребезг в районе бардачка. И особенно это хорошо прослушивается на холостых оборотах, когда поддаешь газку. Также это досаждает на скорости и такие вызывают сомнения, все ли в порядке с двигателем. Потому как шумкой закрыта, в общем непонятно. Причина стука найдена. Это вот эти вот разъемы, видите, я уже заизолировал их, 2 штекера. Сейчас я вам продемонстрирую. Вот таким образом они постоянно бьются. Ну, это уже, видите, поролон не дает. Вот так вот. Вот они бьются. Вверх подтянуть некуда. Не хочу это делать. Низ тоже. Поэтому что делаю? Вот такая вот у меня есть штучка. Вот такая вот, с одной стороны, липка. Используется при установке кондиционеров во всех холодильных делах. И с внутренней стороны я просто-напросто вот так вот сейчас ее наклеиваю. Вот таким вот образом. Вот таким вот образом. Вот. Если даже выступает, ничего страшного. Вот видите, как я не пытаюсь раскачивать, стука абсолютно нет. И дополнительно сейчас еще вот такой вот штучкой стяну. В общем, у меня много тут чего есть. Есть вот такая вот лента. Вот. Такая вот. И еще вот такая у меня есть на основе поролона. Вот поролона, с той стороны липкая. Сейчас беру, просто-напросто подтягиваю. И сверчка у нас нет.